Здравствуйте! Сегодня мы с вами научимся разжигать костер в Days. Для этого нам понадобится короткие палки, дрова, кора, либо бумага, либо тряпки, либо бинт. Каким образом это делается? Берем в руки палки и объединяем их с чем угодно по выбору. Допустим, бинт. Создать набор для костра. Далее, для того, чтобы разжечь сам костер, который после объединения всех элементов будет выглядеть вот таким вот образом, нам понадобится либо спички, зажигалка, набор для разведения костра, либо фальшвейер. Набор для разведения костра делается следующим образом. Короткая палка объединяется с древесной корой. Колесико вверх, сделать набор для разведения костра. И, в общем-то, теперь поджигаем. Подожжем с помощью фальшвейера. Разжечь. Разжигаем. И видим вот такую картину. Фальшвейер можно выбросить. Также обращаю ваше внимание на то, что костры можно разжигать либо на открытых пространствах, то есть где-нибудь в поле, где угодно в лесу, и внутри зданий. Но внутри зданий должно быть специально оборудованное для этого место. Либо печка, либо очаг, либо бочка для костра, либо самодельный очаг, который получается, если костер обложить камнями. Тогда все у вас будет гореть. Если же вы просто разместите костер на пол здания и попытаетесь зажечь, то это сделать у вас, к сожалению, не получится. Еще раз спасибо за внимание.